Так, ну, пошли. Мне страшно. Тебе не страшно? Такой грохот. Я сидела, пока тебе... Родом из Питера. Для вас это должно быть так. Легкий ветерок ласково колышет арматуру. Арматуру. Мама? Ой, как рад Питер. Не бойтесь, я с вами. Намасте. Ураганный Ришикеш. Да, мы такого его... Мы такого его не видели, такого ураганного. И 2 капельки дождя был. А представляете, если сюда пришел сезон дождей, мы с вами успели сходить в самое главное место. В Ашрам Битлз, вон, смотри, улетела. Вот все вот это вот летает. Пошли, нас ребята в нашем кафе ждут. Ого-го. Я хочу минералки. Денек. Мне кажется, сегодня переходит там что-то Марс как-то или что-то, не знаю, что-то переходит. Что-то куда-то пошло. Все глаза в песке. У нас не так в Питере. У нас песка такого нету. У нас, не знаю, собаки летают. Собаки летают. И худенькие девочки. Типа Даши. Девочки видения. Нам туда. Нам сюда. Здрасте. Здрасте. Ай. Ого, ого. Здрасте. Намасте, good evening. А где наши Катя? Они нас не дождались. Ну ничего, садимся, да? Угу. Может, мы куда туда? Давайте. Там немного защищеннее Катца. Как здорово. Позвонишь им? Вот это ветер, да. А, смотри, они сейчас спасут нас. Да, да. Хорошо. Бойтесь ваших желаний. Мы сегодня с вами шли и ныли, что даже ветерочка нет. Распишите. Дайте ветерочка. Что ты берешь? Ага. Паруса. Как паруса. Даша, тебя тут не унесет? Нет. Вы тщательнее привязывайте. Может, вовнутрь куда пойдем? Что-то мне как-то страшно. Better go there, we will go there. Может, они в Little Будде сегодня поменялись. Мы тут, они там. Ну, я, наверное, уже не хочу менять кафе. Я тут останусь. Ага, везде. Я вас ждал на том же месте в тот же час. В общем, они нас ждут в другом кафе, как оказалось. Кафе Намасте с зелеными перилами. Но мы же вот сказали, что мы идем сюда, где мы с ними кушали. Мы тут с ними кушали. А в Намасте мы с ними не кушали. Ты осторожно, там я же мать где-то бродит. Вон она, вон она. Теленок-то растет. Не по дням, а по часам. Мать такая же нервная.
Вот зеленые перила. Может, вот это? А где те? Нет, это там, где мы ждали очень долго и... Вейза, намасте кафе. Намасте кафе. Вот там, говорит, вон оно. Даша опять увидела что-то. Намасте, вон оно. Зеленые перила. Опять она привела своего теленка. Интересная мама такая. Намасте, вот они. А там следующая Little Buddha. Мне кажется, это раньше Зорба называлась. Зорба. Зорба. Смотрите. Это просто как этот хостел. А это, может, и есть хостел? Да, это хостел. Ребята, вы где? Сколько здесь стоит койка в ночь? Прикольно, как шеды. Ого. Ну, такой прям совсем великий. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И здесь 6, да? 12? 12 умножить на 2. 24 кровати. Ну, 2 же этажа. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 на 2. 12 кроватей. 4. Ну, Даша, что за современные дети? Ну, если что, попросим сделать потише. Было тише? А что там за хостел внизу? Сколько стоит? Мы не спрашивали. Нет? Это вы отсюда? Отсюда нас снимали? Ого. Ну вот я тоже... Мы хотим пиццу. Здесь есть пицца? Есть. О, а тарелочку или так поедим? Сейчас Угу. Может кетчуп еще? Можно кетчуп, вон кетчуп. Это, можно кетчуп? Кетчуп. And one more plate? Or two? Мне тогда лучше из Алматы. Там по себе он Thank you. такой, как бы, ну, там не так много, там есть бухара. Очень вкусная, очень. Мне понравилось. А у вас с чем? С чем? Это С вегетарианский. грибами? А, ветчь, да. А у нас, по-моему, классическая, да? Супер, тоненькая, такая классная вообще. И вкусная такая, столько сыра. М. Уютно, хорошие места, хороший вид на мост, на реку. Ну, здесь очень много хороших таких кафе с Ганга-Вью. Пошли платить. Где? Мне понравилось, что кухня за стеклом, не закрыта глухо. И вот пока они готовили, мы там видели, там то они сыром посыпают, то еще что-то. Вот тут вот все это видно. И у них не тесно, хорошо. Они здесь спят? Да, я думаю. А в Гуа у нас же так же. Угу. Они там работают, они же приезжают откуда-то. Ну, большинство. А там еще есть этаж или тоже, может быть, спят? Мы так и Угу. Thank you. Thank you. Good night. Thank you, bye, See good you night. tomorrow. Thank you. See you. Хорошо, что мы пришли, да? Мне понравилось. Мне тоже понравилось. Вот можно жить месяц и не обойти все кафешки, которые рядом даже, не говоря просто про весь Ришикеш. А мы в Буду хотим сходить потом. Куда? В Буду, а то мы там один раз, получается, были. Буду. Вы еще не поняли, да, что там за Будда такой. Обязательно сходите. Слушайте, а вы так и не спросили, никто не спросил, что за хостел и Намасте. намасте? Нет, это не кафе. Койки, 12 кроватей. Но здесь очень чисто.
Кого бы спросить? Вот забыла. Надо было наверху, он точно знает. Придется еще раз сюда сходить. И вот тоже комнаты, значит. Ну, молодцы, все используют. Любое пространство. Под любой кошелек. Да. Хорошо. Еще комната. Такое. Ого, зеркало на всю стену, да. Так, а это не эта беспокойная мама? Где теленок? Здесь аккуратно. Где мама? Нет, я боюсь. Быстрее, быстрее. Что быстрей? Мама. Это мама, поди. Ну, у тебя, теленок. У тебя такая крыша. Вон побежала твоя крыша. Crazy мама. Crazy мама. Because of the baby. Because baby, yes. Good мама, good. Да, Ирина? А, Подразнил? Да, взял Да Саши. за хвост коровы и побежал и смеется. это. Даша потом говорит, первые 70 лет самые сложные в жизни мужчины. Я говорю, так ему уже через неделю 71. Ну, 71. А где этот магазин-то, где кофе лаваса-то? А мы там куда заходили, я даже не знаю. Я думаю, Бола. Папа, your tickets. когда к вам зайду, Да, ну мы сейчас я хочу переодеть, а то разлетается. И до сумки дойти. Да, если что, я сейчас пойду в стеклянный магазин, если Если мы сейчас все пересечем. встретимся, да. Ага. Все. I go to shop. Did you buy bread and butter for you? Все, давай. I go shop, I will buy coffee. Пока. Пока. До свидания. Намасте. Это вот его друзья из Германии. Ну как друзья, прямо сегодняшние, свежие, с пылу с жару друзья. но обычно, мне кажется, все, кто с Сашей знакомится, это уже... Ой, многие друзья навсегда, вот даже только привет и все, а потом уже годами дружат. У него какая-то очень теплая, обволакивающая аура такая, вот как тебя как будто бы обнимает, вот как папа. Не знаю, или как близкий друг. И... Хай. Ой, какая ты молодец. А красивая такая, слушай, я помню, пришли когда к нам бразильские сериалы, и был какой-то сериал «Секрет тропиканки», еще что-то Тропиканка была. Тропиканка, да. И там одна актриса играла двух персонажей, двух сестер-близняшек. Одна была добрая и мягкая, как Зита и Гита, а вторая была жесткая и коварная, вот. И вот она так похожа на эту актрису, только она красивее. У нее зубы такие белые-белые, как они это делают? Как они это делают? Генетически. Надо родиться вот с такой генетикой, вот и все. Мне повезло по волосам. У меня волосы, наверное, в бабушкину часть, ну как бы по маминой линии. И у меня бабушке вот сколько уже лет? 85, по-моему. И она не седая. Ого! Ну вот просто не седая. А у другой нашей бабушки зубы росли, я подчеркиваю. У нее, она умирала, царство ей небесное. Ей было, по-моему, 90, она была с зубами. Да ты что? У нее там, да, представляете, даже эти зубы мудрости были. Но вот так. Какие все-таки были люди. Такая лапочка. Ты все докупила? Как это все? Тут еще паханное поле. Покупать да покупать. Надо еще сегодня я приду, посмотрю, что можно еще из чемодана вытащить. В свете последних событий лучше все купить здесь. Какие-то, то, без чего я жить не могу. Мне нравятся парные одежды. Чего нравится парная? Парная одежда на парочку. Девушка и парень в голубой футболочке. Это
все это узнаю. Смотри, он на байке, а собаку тащит на шнурочке, выгуливает. Ну и как, вот смотри, собака убежала, потому что люди идут между байком и собакой. Какой-то ненормальный. Чокнутый, да. Собаку же надо брать. А это чужая собака. Просто за ним побежала. У тебя все окей? Always okay. Always He's always okay. coming in dad's hand with miracle. Ты- His daddy is also miracle. He came in my life as a miracle. Он пришел в его жизнь как чудо какое-то. Говорит, ой, слушай, а мы той вчерашней собаке давай печеньки дадим. Привет. Печенек хочешь? Как твоя жизнь? Рассказывай. Daddy Konda. Bajrangi Bhaijan. Ой, ну все, пятюню давай, пятюню. Петюню, петюню. Вот тебе взятка. Взятка. Тогда помахаю хвостом. Откроешь взятку ей? Да. Ну, вот это жизнь. Просто за то, что ты красавчик. А живот гладить, скажи. How are you? Fine, thank you. This biscuit is actually sugary. Better give him a bread. He will eat. Bread. But yesterday... He ate yesterday? Yeah. Today he is not hungry. Вернулась, как лисичка. Before few ladies came, na, they also fed him. А до нас другие женщины пришли и покормили его. Это жизнь, да? Ну, чтобы я так No, жил. no, give him a bread. He will eat. Хорошо, окей. This for other dog. Other dog will come. He got bored with this food now. Ну, это тебе просто плотно. Give him bread. Хорошо. Next time again. Next time. Ну, пока-пока. Все, ладно. Мы просто обещали ему вчера, что зайдем завтра. А, он что, закрывается? Мы успеем, мы успеем. Open? Still open? Так, момент. Quickly, quickly. Quickly. Сколько минут? Мы засиделись в кафе. Так. Да. Ладно. Все. Вот так. Конечно, я тебе дам соль. Я же тебе приготовила. Нет, ей же ж надо бегать. Ты легких путей не ищешь. Но у меня она, знаешь, какая? Я тебе скажу, какая она у меня. Она мне вот такая. Она без запаха, ничего. Я вот здесь покупала как раз. Мне вообще не понравилось. А при условии того, что меня чистит, это прям вообще запах меня убивает. Вот такой Black. Она со специями как будто. А, И у нее запах такой, прям вот что-то очень острое. нет, а вообще без запаха. А это крашит рок соль. Что? Что тут написано? Крашит рок. Крашт. Ну, крашт, это, мне кажется, вот она разбитая как бы. А рок? Рог каменная. Это типа обычная белая. А вот давай спросим. А вот она, вот такая же розовая. Слушай, ну у меня есть. Ну что ты, оставь пока. Не подойдет, купишь. 331 у меня. У меня 15. 15. Я выиграла, да. В этот раз я выиграла. Тоже за сыром. Ну, я вот такой пластиками сыр купила. Вот такой и кушаем. А, такой кушается. Катя, через часик ужам, пока тут немножко еще пройдем. Да, давайте. Нормально, ничего не спите? Ты если что, это, на балкон. Ага. Если мы там будем стоять. Хорошо, теперь не услышим, дальше мы на балкон. Ага. Он говорит, этот дог, собака спит, говорит, вверх подняв ноги, он все это показал. А, как хороший пес. Он спит как йог, говорит. Ну да, он спит как Может, йог. так пройдем? Какая-то пробка. А, мы домой уже идем?
Ну, можем пройтись, если Не, ну пошли домой. Люся, не знаю, они уже прячутся. Они уже все такие насытенные. накормленные. Ну давай, как Рада и Кришна, на качельках покачаемся немножко. Опа. Какой сегодня был день, да? Волшебно. Прекрасно, Мне волшебно. почему-то фотки не отправились, сейчас приду еще раз вам отправлю. Отправь мне фотки с Битлоса, Очень. из яйца города такого чудесного, Там необычайного. фильмы снимать надо. Да. Если бы продавали, я бы купила, прям 100%. Да, да, домик. Я бы тоже купила там домик. Прям такой аскетичный, приехал, вот и Мгм. живи сезон бесплатно. Да. А вид какой. Ну, чтобы туда двери поставили, окна поставили, И да, всё. матрасик там кинули какой-нибудь, и все, достаточно. Полочки есть. Электричества там немного будет есть, чего там. Угу. И Ванны туалет. такие не нужны. Ванны не нужны, туалет там есть. Это все восстановить, Наш, если... наш душалет и подходит. Такая идея классная, да, была? Да, отлично. Что это все превратилось в... Hello, папа, hello. А? Ага. Ну все, друзья, всем счастья, здоровья, добра и процветания. Всего самого-самого наилучшего. Всех обнимаю, всех люблю. Всем пока-пока.